вами Мы снимаем тег, который называется Оледи. Все вопросы в этом теге, связаны с летом. Логично, да? Первый вопрос, да, я тебе угадаю. Какие планы на лето? Нет. Покажи. Это второй вопрос. Первый вопрос. Любимая одежда на лето. Футболка. шорты, Купальник. Ну, майка лосины. Mm, конечно, Вася, к лету ходите. Я хожу летом в синей. Какие планы на лето? Тренировки, соревнования. у меня будут отзывать экзамены на даче. В июле я поеду в Архангельск, будет куча видосов, и в августе тоже здесь. Любимый месяц лета? Июль. Любимая еда лета? Ой, вот знаете, что мы жрем летом? Мы гуляем ночью, и мы жрем ролтон. Двенадцать ночи. Мы приходим домой, жрем, жрем уходим куда-нибудь в тачку. Каким вы видите идеально лето? Солнце. Тепло, солнце. Нет, Друзья в Архангельске. самое идеальное лето. Что вам больше всего нравится в лете? Потому что вот у меня один ответ на вопрос, это то, что я увижу Алину и еду вообще в Архангель. Что тепло, и мы не учимся. Mm, тепло, Да, мы не учимся. С кем бы лучше всего провести это лето? С не знаю, с Я боюсь повторяться. Да, тут все ясно. Хаус, ла -ла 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 -ла. Это вы звините, да, злится, что я не хочу, слить. с я же. Вас бы всех туда было бы круто. И до пора. И долибалов. И к Каким видом спорта ходить и заняться летом? Естественно, я хочу спортом. На велике заняю. Литроболом. Что такое литробол? Я на велике катаюсь. И у вас видео в планах на лето. Ну, поскольку я видеоблогер, не она, у меня не нет... Я буду снимать влоги. Вот такие челленджи. Я уже жду этого. Так, все. Я видела там еще один вопрос был. В общем, это все. Всем пока. Опять снова скати, снова скати, да? Мы хотели ехать в мае на Франции. Стоило, пишет. Повторяешь, да?